Вы снова проснулись. Не от звонка будильника с его настойчивой металлической трелью, а от внутреннего толчка, тупого настоятельного сигнала где-то в глубине низа живота. Сознание, только что укутанное в вату глубокого сна, выдергивается на жестокую поверхность реальности резко и безжалостно. В ушах тихий звон, в висках отдаётся собственное учащенное сердцебиение. Темнота в спальне уже не уютная, а густая, почти физически ощутимая, и она не скрывает, а лишь подчеркивает вашу беспомощность. Вы лежите неподвижно, пытаясь обмануть тело, уговаривая его. Успокойся, это просто сон, пройдет. Но спазм, сначала легкое подергивание, превращается в нарастающую, неумолимую волну давления. Внутри все сжимается в холодный, тяжелый комок стыда и предчувствия. Еще секунда, и вы уже не просто понимаете, а знаете всей измученной душой, сдержаться не получится. Опять. Мышцы спины и ног напрягаются сами по себе, еще до того, как вы отдаете команду. Вы, как марионетка, отбрасываете одеяло. Его теплая тяжесть вдруг становится невыносимой. Стопы нащупывают прохладную поверхность пола, ворсистый ковер или гладкий, холодный ламинат. Каждый шаг до туалета — это отдельное, унизительное испытание. Вы идете, сутулившись, странной, скованной походкой, стараясь сжать мышцы таза так сильно, что начинает ныть поясница. Мысли скачут лихорадочные и беспорядочные. Господи, только бы успеть. А вдруг уже... Нет-нет, надо держаться. Рука на ощупь находит ручку двери, щелчок замка кажется оглушительно громким в ночной тишине. Яркие, режущие глаза, свет отключает последние остатки сна. И вот вы сидите, закрыв глаза, слушая ненавистный предательский звук собственного тела. Не облегчение, а пустота, замешанная на горечи и усталости. Опять. Все усилия впустую, все эти цветные таблетки в аккуратных блистерах, которые вы принимали, сверяясь с часами, надеясь на чудо. Все эти многочасовые поиски в интернете, упражнения Кегеля при недержании, диета для здоровья мочевого пузыря, народные средства. Вы скрупулезно считали миллилитры выпитой воды, вели дневник позывов, отказывались от вечернего чая, а результат — все тот же ночной побег по холодному коридору, все тот же леденящий страх перед тем, что обнаружится на простыне утром, и самый горький вопрос, который гложет изнутри, как червь: почему у них получается? Вы представляете соседку, подругу, коллегу. Они спят глубоким, безмятежным сном, их лица разглажены, дыхание ровное. Они поворачиваются сбоку на бок, уткнувшись носом в подушку, и им даже в страшном сне не снится этот унизительный марш-бросок. Их мочевой пузырь — молчаливый, исправный слуга, а ваш — взбунтовавшийся, истеричный тиран, диктующий свои условия вашей же жизни. А ведь раньше, если закрыть глаза и по-настоящему вспомнить, раньше было иначе. Не было этой постоянной фоновой тревоги. Вы могли спокойно выпить кружку ароматного чая вечером за просмотром фильма, не думая о последствиях. Долгая прогулка по осеннему парку, где хрустит под ногами первый ледок на лужах, и вы не высчитывали, где ближайший общественный туалет. Поездка на машине многочасовая, с друзьями, со смехом и разговорами, и вы не просили останавливаться каждые полчаса, краснея и придумывая нелепые оправдания. Это было чувство свободы, не броской, не кричащей, а тихой, базовой, как возможность дышать полной грудью. Вы им просто жили, даже не замечая его, как не замечаете биение собственного сердца, пока оно не заболит. Возраст, что поделаешь, говорят иногда с фальшивым сочувствием. Нет, это не ответ, это капитуляция. Дело не в паспортных данных, дело в потерянном знании, в том самом целостном взгляде на организм, который был у старого доктора в поликлинике, куда вы ходили в детстве.
Тот доктор, который сначала долго и внимательно слушал, смотрел в глаза, щупал пульс, а уже потом что-то выписывал в толстой потрепанной тетради. Он знал не про отдельный орган, а про связку. Нервы, мышцы, жидкостный баланс, психосоматику. Сегодня об этом почти не говорят. Зачем? Фармацевтическим корпорациям выгоднее, чтобы вы верили в волшебную пилюлю. Одну, вторую, десятую. Производители средств гигиены тратят миллионы на рекламу, где улыбающиеся активные люди скрывают за кадром свои надежные защитники, создавая иллюзию нормальной жизни. Они не заинтересованы в вашем излечении, им нужен пожизненный, зависимый потребитель. Но этот порочный круг можно разорвать. Сегодня я расскажу вам не просто о способе, а о принципе, о том самом старом как мир, но оттого не менее эффективном. Я не буду бросать вам сухую инструкцию. Я буду объяснять, как часовщик, показывая на каждом винтике, почему эта шестеренка должна повернуться именно так, а эта пружинка с такой силой. Досмотрите до самого конца, потому что в финале вас ждет не просто совет, а ключевой трюк, та самая деталь, которую упускают 99% людей и из-за которой все их старания идут прахом. Усвоив это, вы не просто улучшите состояние, вы вернете своему мочевому пузырю его природную исправную функцию. Он перестанет быть источником паники навсегда. И поверьте, путь к этой ночи спокойного сна начинается не в аптеке и не в минуту отчаяния. Он начинается утром, с первых лучей солнца, которые золотят край вашего подоконника, с того, как вы открываете глаза, делаете первый осознанный глубокий вдох, с вашего выбора, что налить в самую первую утреннюю чашку, что положить на тарелку на завтрак. Как вы проведете следующие 15 минут после пробуждения? Это фундамент. Представьте здоровье мочевого пузыря не как хлипкую перегородку, а как античный трехногий стул. Каждая нога — простое, нерушимое правило. Уберите или надломите хотя бы одну, и равновесие потеряно. Стул падает со звонким, неприятным грохотом, а вместе с ним летят вниз и ваши надежды на сухую постель. Правило первое: вода, эликсир или оружие. Взгляните на привычный день со стороны. Утро миллионов начинается с едкого черного эспрессо, выпитого залпом на бегу. Потом литровый стакан апельсинового сока из пакета, сладкого до приторности. День прошит банками колы, энергетиков с неестественным цветом и химическим послевкусием, бесконечными чашками крепкого чая. Вечер — бокал вина или пива для расслабления. Задумайтесь, вы не пьете жидкость. Вы принимаете внутрь химические коктейли. Кофеин — это не просто бодрящий алкалоид, это мощный диуретик и раздражитель для слизистой. Сахар из соков и газировок создает в организме кислую, воспалительную среду. Углекислый газ в пузырьках шипучек — это не безобидные пузырьки, это механический и химический раздражитель. Ортофосфорная кислота из колы, искусственные красители, консерванты — все это капля за каплей проходит через ваши почки и оседает в мочевом пузыре. Представьте, что вы ежедневно по нескольку раз промываете тончайшую нежную шелковую ткань, вашу слизистую, не чистой водой, а раствором с наждачной пылью, лимонной кислотой и щелочью. Что с ней будет? Она станет тонкой, ранимой, воспаленной, гиперчувствительной. Каждый сигнал, даже самый слабый, будет восприниматься ею как крик. Это и есть причина ваших ночных кошмаров. Что же делать? Нужно сменить агрессию на мягкость. Ваш единственный и главный союзник — чистая, теплая вода. Не ледяная, от которой сводит горло и спазмируются сосуды. Не газированная с ее обманчивой свежестью, именно теплая, около 36-40 градусов почти температуры тела. Почему? Физиология.
Теплая вода не требует от организма энергии на ее подогрев в желудке. Она моментально включается в обмен веществ. Мягкость. Она, как целительный компресс, расслабляет гладкую мускулатуру внутренних органов, в том числе и стенок мочевого пузыря, снимая спастическое напряжение, очищение. Она мягко, без насилия промывает почки и мочевыводящие пути, вымывая те самые накопившиеся токсины и остатки раздражающих веществ. Тренировка. Приучая себя пить маленькими глотками, вы даете сигнал мочевому пузырю. Наполнение происходит медленно и плавно. Он перестает паниковать при первом же поступлении жидкости и учится терпеть, растягиваясь физиологично. Золотой утренний ритуал, который должен стать священным. Проснулись, не бегите к кофеварке. Подойдите к кухне, налейте в вашу любимую чашку 250 миллилитров чистой фильтрованной воды. Подогрейте ее до приятного тепла, такой, чтобы можно было пить небольшими глотками, не обжигаясь. Выпейте эту воду медленно, стоя у окна, глядя на просыпающийся мир. Сделайте это первым делом. Это не совет из Инстаграма. Это физиологическая команда на запуск всех систем организма, мягкое пробуждение метаболизма и установка правильного гидробаланса на весь день. Правило второе. Соль — коварный балансир. Соль — белая смерть. Этот лозунг въелся в сознание, и вы, стараясь быть хорошим, почти перестали солить еду. Салаты кажутся пресными, суп — безвкусным, но вы терпите, думая, что это во благо. И снова фатальная ошибка. Натрий не враг. Это важнейший электролит, дирижер водно-солевого баланса в нашем теле. Его дефицит — это катастрофа для клеток. Организм, недополучая натрий, впадает в панику и запускает механизмы, которые и приводят к вашим проблемам. Нарушение осмотического давления. Клетки не могут удерживать воду правильно. Жидкость начинает просачиваться в межклеточное пространство и выводиться хаотично. Сбой нервной проводимости. Сигналы от мозга к мышцам тазового дна проходят с помехами. Команда держать доходит ослабленной и запоздалой. Дисбаланс с другими минералами, в частности с калием и магнием, которые также критически важны для мышечного тонуса. Слишком много соли, и вы получаете отеки, нагрузку на почки, повышенное давление. Слишком мало, и вы получаете слабые, дезориентированные мышцы и учащенные императивные позывы. Золотая середина — это примерно 3-5 граммов в день, около половины чайной ложки. И важно качество. Откажитесь от мелкой, отбеленной экстры. Выбирайте крупную каменную, морскую или гималайскую розовую соль. В них, помимо хлорида натрия, есть десятки микроэлементов в натуральной, легко усвояемой форме. Добавляйте ее в уже готовую теплую пищу, чтобы чувствовать вкус, а не сыпьте в кастрюлю приготовки, где она просто растворится. Научитесь слышать соль, а не бояться ее. Правило третье. Покой — искусство невмешательства. Когда два первых кита, вода и соль, выстроены в вашей жизни, наступает время для самого тонкого — создания среды покоя. Ваш мочевой пузырь долго жил в состоянии осады. Его нужно не тренировать жестко, а окружать заботой. Тепло, холод — союзник спазма. Держите низ живота и поясницу в тепле. Теплая, не стягивающая одежда, шерстяной пояс или просто шаль вечером на плечи. Грелка не горячая, а приятно теплая. На область мочевого пузыря на 15-20 минут перед сном может творить чудеса, расслабляя мышцы.
Дыхание. Ваше дыхание — прямой проводник к вегетативной нервной системе, которая управляет и мышцами таза. Когда вы в стрессе или торопитесь, дыхание поверхностное, грудное. Научитесь диафрагмальному дыханию. Лягте на спину, положите руку на живот. Вдыхайте медленно через нос, чувствуя, как живот надувается, как воздушный шар. Выдыхайте еще медленнее через слегка приоткрытые губы, ощущая, как живот опадает. 5-10 минут такого дыхания вечером — это сигнал всей нервной системе. Тревога отменяется, можно расслабиться, напитки-целители. Полностью на время восстановления исключите агрессоров: кофе, черный чай, алкоголь, газировки, цитрусовые соки. Замените их на теплые настои, не просто чаи, а именно настои, где целебные вещества переходят в воду. Ромашка, горсть сухих цветков в кружку, залить водой 90 градусов, настоять под крышкой 15 минут, пить теплым, мелкими глотками. Это природный спазмолитик и противовоспалительное средство. Мята перечная успокаивает нервы и снимает спазмы гладкой мускулатуры. Теплая вода с ломтиком имбиря и щепоткой куркумы согревает, улучшает микроциркуляцию, обладает мягким противовоспалительным действием. Поймите главное: вы не лечите орган, вы исцеляете систему, вы не боретесь с симптомом, вы создаете в своем теле такую внутреннюю экологию, где нет места воспалению, спазму и панике, где каждая клетка получает то, что ей нужно: чистую воду, сбалансированные минералы, покой и тепло. А теперь тот самый ключевой трюк, о котором молчат. Все, что описано выше, необходимо, но недостаточно, если вы нарушаете принцип последовательности и терпения. Никогда не начинайте все и сразу. Это грубейшая ошибка, которая ломает все. Организм не выносит насилия и революций. Ему нужна эволюция. Неделя первая. Сфокусируйтесь только на воде. Приучите себя к утренней чашке теплой воды и питью в течение дня маленькими глотками. Больше ничего не меняйте. Неделя вторая. Подключите контроль за солью. Начните солить готовую еду правильной солью, прислушиваясь к вкусу. Продолжайте питьевой режим. Третья неделя. Введите вечерний ритуал. 10 минут диафрагмального дыхания, плюс чашка теплого ромашкового настоя, плюс грелка на низ живота. Продолжайте воду и соль. Неделя четвертая и далее. Только теперь, когда тело привыкло к заботе, можно очень-очень мягко, без фанатизма, подключать легкие осознанные упражнения для мышц тазового дна. Не качание, а именно осознанное, медленное сжатие и расслабление, синхронизированное с тем самым спокойным дыханием. Ваше тело не поле боя. Это сад, долго находившийся в запустении. Вы не можете за один день вырвать все сорняки, вспахать землю, посадить розы и ждать цветения. Вы приходите в этот сад каждый день. Сначала просто поливаете иссушенную землю, вода, потом вносите удобрения, чтобы восстановить почву, соль, потом укрываете ее от холода и ветра, тепло и покой, и лишь потом, когда почва станет живой и плодородной, вы сажаете в нее первые нежные семена, упражнения, и терпеливо ждете, ухаживая, и однажды вы проснетесь не от спазма, а от того, что за окном запела птица. Вы подтянетесь, ощущая во всем теле приятную дремучую тяжесть, и поймете, что прошла целая ночь, тихая, сухая, цельная, и это будет не случайность, это будет закономерный результат вашего ежедневного, мудрого, терпеливого труда по возвращению себе самого ценного, чувства безопасности и свободы в собственном теле. Вы сможете, просто начните с одного глотка теплой воды завтра утром.